Музыка сфер. Река скользила в ясной тишине, в заросших берегах, под небом чистым. Туман стелился по ее длине, тянулись сосны к зреющей луне, отсвечивая в кронах аметистом. Когда рожденный далью голубой, вдруг зазвучал высокий голос горна, легко, нерукотворно, иллюзорно, рассеивая шлейфом за собой волшебных нот, сверкающие зерна, накладывая строгое табу на всякий звук, на плеск речных излучин, осинника шумящую резьбу. Казалось, ангел в руки взял трубу и землю восхищением озвучил.